На острове Сахалин еще можно наткнуться на вросшую в береговой грунт японскую долговременную огневую точку, охранявшую подходы к заливам и десантно-опасным участкам побережья. И там же найти необычной формы бутылку с остатками японского виски «Никка», занесенную сюда наряду с другим мусором морским течением. Нет города Тойохара, есть областной центр Южно-Сахалинск. Молчит и заброшенная синтоистская часовня в живописных окрестностях горы Большевик, с которой весь город как на ладони. Нет Маока, есть Холмск. Нет города Сикука, округа Сикука-Ситё, но есть город Поронайск с одноименными районом и заповедником. Непривычные для русского уха названия имеют, тем не менее, прямое отношение к истории российской, а точнее, к российско-японской. Подобный перечень можно составить про каждое поселение и город на Южном Сахалине, но лучше увидеть их своими глазами. Увидеть памятники традиционной японской культуры и след японской же индустриализации в виде мостов, зданий, заброшенных фабрик и военных казарм. Издавна существует много различных толкований названия острова. Даже иероглифы, обозначающие его название, применяются разные. Однако самым точным является следующее. Кара по-японски означает «иноземные страны», а пото – слово местное, означающее «устье реки». Таким образом, Карафута – иностранное государство. Есть и другие мнения. Например, Карахита – это общее название людей, кроме айнов. Ученые говорят о том, что Кара – это все, что имеет обычаи, а Фута – это неправильное произношение слова «хито». В других источниках Кара – это пустота, а Фута – толстый, большой. Таким образом, слово «Карафута» означало, что перед взором людей лежала одна пустошь. Другая гипотеза происхождения названия острова – Карафута на языке арачонов – это креветка. Назвали именно так, потому что форма острова сходна с формой креветки. Что делать человеку, нашедшему фотоальбом незнакомой семьи? В видавшем виды альбоме собрана, как можно предположить, фотоистория 3 поколений японского семейства с друзьями, сослуживцами, слугами. И что делать, если в альбоме нет ни одной подписи? Когда вглядываешься в начало 20 века, поражает все. Качество снимков, которым, возможно, 100 лет, мебель, которой могут позавидовать современные дизайнеры, но в первую очередь привлекают лица людей со старых фотоснимков. Лица, несущие печать старых традиций, клановой и кастовой гордости. Не здешние, не сегодняшние лица. Они заставляют задуматься о судьбах неизвестных мужчин и женщин, детей, когда вновь и вновь листаешь страницы и рассматриваешь монохромные изображения. Картинки из чужой жизни, за которыми стоит история не только отдельной семьи, но косвенно история 40-летнего японского правления на Южном Сахалине в первой половине прошлого века. Если судить по их внешнему облику, одежде, прическам, по тому, с каким внутренним спокойствием и достоинством они смотрят в объектив, а также антуражу помещений, можно предположить, что положение семьи, безусловно, выше среднего. Быть может, это государственные чиновники, инженеры, военнослужащие, люди, выполняющие свою миссию, свой долг. Император Мэйдзи призвал народ к освоению новой колонии. И вот уже первые переселенцы ставят палатки временных лагерей, укладывают шпалы будущих железных дорог, возводят фундаменты домов и заводов. На нескольких фотографиях с большой степенью вероятности как раз и запечатлены первые шаги японского освоения южной части острова. Поэтому вполне правомерно отнести часть фотоснимков к 1906 году и далее, до 1920-30 годов. Что касается конкретики места, то, судя по попавшим на снимки пейзажам, бухты, фрагментами улиц и отдельным постройкам, это именно город Оодамари, расположившийся на берегу залива Анива. Во всяком случае, на одном из них узнаваема улица Сагате, главная улица Оодамари. На другом – местная православная часовня. На нескольких фотографиях видны следы пожара. Можно предположить, что это либо последствия сдачи поселка Корсаковский пост русскими жителями, которые при отступлении подожгли его, либо, что менее вероятно, следы какого-то локального пожара, случившегося позднее. В пользу Оодамари Корсакова говорит и тот факт, что альбом был найден именно там, после того, как осенью 1945 года над Южным Сахалином было поднято знамя СССР. Тут предположений может быть сколько угодно. Я вот уже сказала, что вот эти вот 108 фотографий без подписей,
связанные с судьбой губернаторства Карафута, они позволяют каждому, кто до них добирается, свою историю придумать. Потому что большое количество лиц. Какие-то лица переходят из одного кадра в другой, какие-то появляются и исчезают. Разная одежда, разная обстановка. Несколько фрагментов, так скажем, каких-то пейзажных почти. Вот, лица старые, чьи-то дедушки, бабушки совершенно очевидно, да, чьи-то внуки. Возможно, на каких-то других фотографиях эти внуки уже взрослые. Почему альбом, столь ценная для любой семьи вещь, по сути, материальное отражение генеалогии и хронологии семьи или клана, оказался потерянным или даже брошенным? Репатрианты забыли его при сборах? Сомнительно, особенно для японцев, которые к собственной истории относятся весьма трепетно. Хотя кто знает, сколь спешным был вынужденный отъезд. А может, именно тот саквояж, чемодан или корзину, где лежал фотоальбом, советский военнослужащий не пропустил при досмотре, когда японская семья стояла у трапа судна, увозившего их от берегов Сахалина. Едва ли возможно узнать правду. Выстраивая догадки и фантазируя по этому поводу, невольно осознаешь эфемерность, непостоянство нашего мира. Остается лишь попытаться найти потомков семьи из альбома, вернувшихся в Японию в далеком уже 1945-м. И не важно, что мы живем в разных странах, не похожи внешне по образу жизни и ее восприятию. История находки фотоальбома не менее таинственна, чем история Сахалина в целом. Альбом был найден в Корсакове после окончания войны в 1945 году и репатриации японцев, и долгое время находился у одной из семей русских переселенцев с материка. Конечно, кому-то может показаться, что на фоне серьезных международных перипетий история одной семьи, а точнее лишь некие следы этой истории, факт весьма незначительный, всего лишь капля. Но и могучий океан состоит из малых капель, подобной истории, сотканной из деяний и судеб людей. В Главном архиве Сахалинской области хранится более 60 тысяч различных документов, самые старые из которых датированы 1896 годом. Наибольший интерес японских ученых вызывают те, что относятся к периоду губернаторства Карафута. Судьба этих свидетельств истории Сахалина, коих осталось более 1000 единиц, отдельная тема. Известно, что значительную часть документов губернаторства японские власти сожгли до начала военных действий в 1945 году, а сохранившиеся рассеялись по обеим странам. Одна часть находится в Политехническом институте Токио, другая в архивах префектуры Хоккайдо, а третья, как уже говорилось, в Южно-Сахалинске. Так или иначе, но Южный Сахалин оказался тем местом, где соприкоснулись культуры, надежды и судьбы двух держав, судьбы людей разной этнической и конфессиональной принадлежности. Следы этого соприкосновения сохранились до сих пор. Они остались в памяти людей, в планировке и облике городов, в старых фотографиях, заботливо вклеенных в семейный альбом. Пост Корсаковский достался японцам почти полностью выгоревшим, но, несмотря на это, он на 2 года стал столицей формирующегося губернаторства. Было, конечно, изменено название на Оудамаре или Атамаре, хотя в течение нескольких месяцев и в японских документах сохранялись русские названия. Кстати, и после репатриации японцев в 1945 году японское название город носил еще некоторое время, до 5 июня 1946, и многие корсаковцы помнят такие сочетания: Советский Атамаринский рыбокомбинат, Советский Атамаринский морской порт и так далее. Первый же японский муниципалитет разместился в 1905 году в здании японского консульства поста Корсаковского. Позднее был спланирован и построен сам город Оудамари. Японцы решили строить его вокруг сопки, сделав центральной частью район, пролегавший вдоль речки. Ее же, не мудрствуя лукаво, они назвали по аналогичному русской топонимике принципу, по названию города. Река Корсаковка у японцев стала Аадамари-гава, то есть река Оудамари. Бывший русский пост Корсаковский стал окраиной Оудамари. Город был разделен на несколько районов. Территория современных улиц Южно-Сахалинской, Пролетарской, Матросова, части Окружной называлась районом Нанкей. 7 ветров назывались Фунами, район улиц Комсомольской, Октябрьской, Гвардейской, начало улицы Советской, район Сакаэ и так далее.
Новое здание муниципалитета появилось на улице, которая сейчас носит название Советская, уже в 1920-е годы. После 1945 года в нем находился Корсаковский исполком и горком КПСС, позже Дом пионеров. Сейчас на его месте современное банковское здание. О японском административном центре напоминают лишь две бетонные стойки, деликатно сохраненные до наших дней. Что касается экономики города, то многие предприятия родились именно в те годы. Одним из первых можно считать порт, так как основная связь Карафута с другими губернаторствами Японии осуществлялась морским путем, и первые паромы доставляли сюда людей уже в 1906-10 годах, хотя серьезно и мощно порт строился и расширился спустя еще десятилетия, став одной из главных отправных точек японской индустриализации Южного Сахалина. Казыко Потапова сегодня живет в Быкове, в небольшой двухкомнатной квартире. Когда-то приехала с мужем из Японии на Карафута. Прожили 5 лет, родилась дочь. Он когда 44-му, он поехали командировки, строительные, которые там в Хоккайдо, у Кадама, аэропорт строить. Понял? И туда поехали. 45-му приехали отпуску, и плакала, не хотя поехали. Но я говорю, не ходи тогда, зачем ты поедешь? А здесь я что, куда работать пойду? И так и уехали, вот и расходили. Казыко вернулась в отпуск на Карафута, а муж больше не приехал. В 45-м году с годовалой дочкой приехала в Углегорск. Затем пешком дошла до поселка Гастелло. Фотографий молодости не сохранилось. Пришлось отказаться от лишнего груза. Все оставляли. Ничего не видела. Спины. И все, куда? Что таскать могу? Казыко очень быстро стала Потаповой. От второго мужа, Владимира, у нее 3 детей. В 1972 году приехали в Быков, где семье дали квартиру. Он-то когда шахта работа, потом заболели, там и пенсии получали инвалидов. В 1983 году супруга не стала. Приходилось много трудиться, несмотря на пенсионный возраст. На стройке работа не из легких. Сегодня Казыко много хлопочет по дому. Уборка, стирка, готовка – все сама. Успевает смотреть многочисленные сериалы. Всю жизнь несколько раз в неделю ходила в кинотеатры и сегодня смотрит фильмы все подряд и очень жалеет, что совсем нет японского кино. В Японии была несколько раз и скоро вновь с внучкой собирается. Не так раньше не Япония, сейчас то совсем другая. Раньше как-то хорошо были, а сейчас нет. Раньше, знаете, как строго были японские? Поэтому дети все хорошие были, а сейчас пойдешь в Японию, мальчишки красными калаши, ходят в волосы. Наверное, в 20-м году прошлого века на острове Хансю, когда родилась Казыко, нравы были строже. Традиции чтили свято и пили исключительно японские напитки. Сахалину досталось очень непростое историческое наследие. Есть в истории острова белое пятно, период с 1905 по 1945 год. Официальная советская история очень долго избегала говорить и писать об этом времени. Что в действительности было на Южном Сахалине при японцах, знают только специалисты, но и они не спешат выкладывать свои знания. Уж больно непопулярная тема. Так сложилось, что история Сахалина в 20 столетии, она была излишне политизирована. И на протяжении 4,5 десятилетий японский период в истории Сахалина воспринимался однозначно. Это период оккупации. То есть пришли оккупанты, ограбили богатый край, все, что могли, отсюда вывезли,
понимали, что рано или поздно их отсюда изгонят, и поэтому не заботились ни о природе, ни о культуре, ни об инфраструктуре края. Вот примерно вот так описывался данный период в советской литературе, или еще другой прием был, просто умолчание. Но историю своего края все же следует знать, независимо от того, популярна она или нет. Итак, каким был Южный Сахалин в период японской колонизации? В 1875 году по Санкт-Петербургскому мирному договору Россия, получив территорию в свое полное владение, устроила здесь каторгу. Естественно, что на территории огромной империи не нашлось желающих добровольно жить и растить детей на диком острове. Тем более, что край этот был очень уж не похож на центральную Россию и даже на обживаемую Сибирь. Поэтому экономика Сахалина к 905 году ограничивалась угольными копьями, на которых работали каторжане, сезонным рыбным промыслом японских компаний и слабыми попытками ссыльных и поселенцев освоить сельское хозяйство. Высадка японских войск состоялась 7 июля 1905 года близ поселка Мирея, которая располагалась на месте поселка Пригородное Корсаковского района. Сегодня это территория строительства завода СПГ. Боевые действия на Сахалине были скоротечны. 23 августа в Портсмуте, США, был подписан мирный договор между Россией и Японией. В соответствии с ним юг Сахалина, южнее 50-й параллели, вошел в состав Японской империи. В том же году правительство Японии направило на Сахалин группу инспекторов для изучения новой территории. Исследователи отметили, что на острове практически нет дорог, а заключенные переселенцы, не имея опыта колонизации дальневосточных земель, многое делали неправильно, потому и терпели неудачи. Правительство, получив данные по Сахалину, Карафута, решило привлечь на остров переселенцев-крестьян. Во-первых, потому что сельские жители привязаны к земле и не мигрируют с места на место. Во-вторых, природно-климатические условия Карафута давали основания предполагать, что разведение здесь рогатого скота вызовет рост национального дохода. Для колонизации Карафута была разработана программа, которая включала в себя комплекс мер по поощрению переезда крестьян на новое место, денежные компенсации, финансирование работ по мелиорации и улучшению почв. На острове было создано гражданское управление, которое подчинялось непосредственно Токио. Ставилась главная задача – колонизовать новые земли. Каким образом? Путем, конечно, заселения. Было 5 этапов. Первый – это период расцвета. Второй – период самозаселения. Третий – период организованного заселения. Период сельскохозяйственного заселения. И период группового заселения. Вот эти 5 этапов, они вместились на 40 лет. Причем на каждом этапе были свои меры материального поощрения. Льготный проезд на Сахалин, скажем. Приехал, тебе землю право выбирать в любом районе бесплатно. Компенсация за постройку жилья приходилось и так далее. То есть люди были заинтересованы. А групповой период был выигрышен для Японии тем, что группа, партия, можно сказать, человек до 500 одновременно мобилизованно приезжают одномоментно, высаживаются в определенном месте и формируют здесь населенный пункт. Вот новая деревня образовалась. В 1907 году было 2000 гражданских лиц на всем Южном Сахалине. В 1936 году уже стало 330 тысяч, а в 1940 году более 400 тысяч. Вербовка крестьян шла в несколько этапов и сопровождалась спадами и всплесками. В 1913 году, в канун Первой мировой войны, резко возрос спрос на древесину и пиломатериалы. И на Карафута появляются лесозаготовительные и лесоперерабатывающие предприятия. Возникают заводы химической промышленности, сырьем для которых служит древесина. Поскольку реального контроля над лесопользователем не было, лес рубили бессистемно. Как позже отметили местные японские чиновники, многие крестьяне-поселенцы в погоне за большими деньгами брали в аренду земельные участки, но вместо того, чтобы поднимать целину, занимались заготовкой леса и продавали его. А затем, когда лес кончался, бросали земли и уходили в промышленность.